Терапевтический остров Угля позади, а вместе с ним позади и жизни несчастных детей, которые решили устроить вечеринку. Богатых детей, я имею в виду. Вы говорите, что они просто сожгли дом, но кто находился в этом доме? Я думаю, что они их убили, потому что все-таки это злодеи, народ огня, и особенно от Азула чем-нибудь я такое ожидаю. Убийство парня, который не ответил ей взаимностью. Но он заинтересовался, испугался. Ну, будь я на месте Азулы, я бы всех там нахрен поджег. Потому что обидно. Конечно. Я девушка эффектная, я девушка могущественная, Огненная. и тут такое отношение. В предыдущих сериях Если я проиграю эту войну, то я подведу целый мир. я должен был предвидеть эту войну и предотвратить ее. И если бы только я знал, что отец доверяет мне, то был бы счастлив. Теперь я снова дома. Отец говорит со мной. И вроде все, как я хотел, да? Я должен быть счастлив, но это не так. Прошу, дядя, я так запутался. Мне нужна твоя помощь. Забудь это. Я сам во всем разберусь. Можешь гнить здесь, мне все равно. Книга 3. Огонь. Глава 6. Аватар и Лорд Огня. Ого. Анг, пришло время тебе узнать о моей дружбе с Лордом Огня Созином. Ты должен понимать, как началась эта война, если ты хочешь знать, как закончить ее. О, круто! Аватар не Анг, аватар Року. Аватар и Да, Лорд да, Огня. да. Я почему-то подумал, такой интересный пэринг. Нам сегодня сразу так столкнут Слушай, аватар. круто, я обожаю предыстории, я Здесь обожаю предыстории все эти- абсолютно Да крутые. вообще везде, но здесь тоже. Встретимся с тобой на моем острове в день летнего солнцестояния. Хорошо, Року. Ты должен узнать, как погиб твой прадедушка. И это укажет тебе твой путь. О, сбежал? Дядюшка Айра. А, не знаю. Кто положил эту записку? Да, я тоже подумала. Из доброжелателей, который пытается его на Вряд моральный ли, путь вывести, да, только один только- человек. Может, он через кого-то передал? Хотя у него там вроде нет друзей. Ну как, у них там целый орден Лотоса. Мы не знаем, Не, кто в нем состоит. Я имею в виду среди стражников. Они Да, вы, вроде- кстати, интересную тему написали, когда со стражником большая моральная драма, потому что стражник действительно его ценил и восхвалял как лидера, и сейчас он находится в таком, что его военпроект в таком находится уничиженном состоянии, твой кумир, и как следствие и ты тоже теряешь опору для себя, для своего дальнейшего карьерного роста, потому что вот до чего дошел великий человек, в котором ты верил, и, соответственно, ты больше злишься на себя, потому что ты можешь быть точно таким же, и, соответственно, ты это на него выливаешь. По факту, он-то ни в чем не виноват, что ты свои какие-то иллюзии построил Ну да, на да. его фоне. Мы это пропустили. Ну, это прикольно, правда. Вон он! Вон дом Року! И зная, что Аппа, что облако выглядит одинаково. То есть белое пятно летит, больше не облачко на небе, только белое пятно. И все такие, ну ничего себе, Ну, аномалия целеустремленное облако. Но здесь ничего нет. Нет, кое-что есть. Целая деревня. Пара сотен домов. Только теперь они превратились в руины и развалины. О, ничего себе. Уже присматриваешь местечко для своего портрета, Зука? Главное, найди хорошего художника. Стой! Мне нужно кое-что спросить у тебя. Ты что-нибудь знаешь про жизнь нашего прадедушки? Ах, Зука, как же все-таки странно устроен твой мозг. Лорд Огня Созин начал эту войну, да будет тебе известно. Всю свою молодость он потратил на ее тайную подготовку, так как он был не только умен, но и терпелив. Он очень долго ждал комету, которую позже назвали в его честь, чтобы использовать ее силу для осуществления плана захвата мира. Он умер в глубокой старости очень уважаемым человеком. А почему он умер? Ты вообще не разбираешься в истории Зуко? Он умер от старости, во сне, спокойной смертью. Подозрительно. Почему?
А что в этом подозрительного? Он посмотрел подозрительно, недоверчиво. Я не думаю, что Зука не знает историю. Зачем он тогда спрашивает у Азула? Он хотел, наверное, ее мнение услышать. Потому что у него сомнения насчет его прадеда. Подожди, стоп, у нас... Она сказала... Речь о прадеде, То есть который начал войну. Да, который Созин начал войну, потом Созин. Созин, потом второй дед Зука, он как его зовут? Что-то похожее на Азула, потому что вроде как она в его честь была названа. Да, Азай. Азай. Вот, и Наверное. сейчас у нас лорд огня, соответственно, отец Зука. Зук. Тоже не помню, как его зовут. О, он лысый. Блин, прикольно, что, скорее всего, у нас сегодня два персонажа, Аватар и Зука, узнают одну и ту же правду. Ну, с разных сторон. Да. Ну, мне кажется. Да что это значит? Сейчас загорится. Ого! Молоком Мудрецы написано. огня охраняют секретные Или лимоном. архивы в пещерах драконьих костей. Я всегда переживал за то, что кто-то спускается, проходит всего лишь там 20 секунд, а там долгая винтовая лестница, и над тобой опять... А почему бы Зука просто не прийти, он же принят сказать, мне нужны данные, дайте мне данные. Видимо, он не настолько крутой принц, В все-таки... смысле? Он наследник престола. Ну, видимо, даже его не допускает до удивительно, что он даже в тюрьму приходил с покрытой головой. Ну, это чтобы отец не узнал, скорее. Дядюшка Айр. Ну, здесь, наверное, та же причина. Ну, здесь он просто историей интересуется, если ничего позорного нет. Ну, мне кажется. Ну, может быть, в истории есть что-то позорное. Ну да, кстати. А здесь народ огня не считает Аватара Року стрёмным? Потому что он же был против, как будто бы этой войны нет. Видишь, Или он исчез, умер Вот, блин, раньше, чем началась война. Слушай, непонятно, что происходит. Вот, правда, для меня это какая-то непонятная... Наверное, он умер все-таки раньше, чем началась война. Нет, блин, меня знаешь, что путает? Меня путает заставка. Не, Саша, Меня мы уже реально давно напутает. разобрались, что там имеется в виду Аватар исчез, это про Анга, это 100%. То есть Року просто умер своей смертью. Это тоже немножко странная фигня, потому что Аватар должен родиться в момент перед тем, как умрет... Ну вот Аватар родился, Анг родился, Року умер, войны еще не было, и почему Аватара начали в раннем возрасте готовить Знаешь, что мне, подожди, стой, немножко к своей смущает. миссии? Потому что началась война. Объясните мне, Аватар умирает, Да. потом рождается сразу же, потому что этот дух должен куда-то перейти, это сложная система, Да. и, соответственно, у нас есть 16 лет неопределенности, я правильно понимаю? Да, наверное, так. То есть 16 Пока лет у ты нас мелкий Аватар. Да, то есть он уже как бы существует, но у нас 16 лет до того, пока он не станет суперсильным и не начнет контролировать 4 народа. Да. А за эти 16 лет можно развязать войну, Да. пока Аватар не вырос. Типа того, наверное. Последние дневники лорда огня Созина. Идем Блин, классно, мне нравятся эти параллели. Куда мы едем? в гости к моему прошлому, нашему общему прошлому. Мне так нравятся пучки у них. Я себе хочу Да. на Алиэкспресс заказать и тоже себе сделать. Но у них реально прикольно. Такой, Да, антенны там еще такие, палочка такой целый какая-то, ткацкий что-то станок там торчит. висит.
Я чувствую, как жизнь моя угасает. И все, что я теперь могу, это вспоминать время, когда я был молодым и сильным. Я вспоминаю моего друга. Они были друзьями. Это Року. Да, это Року и Содзин, получается. Содзин, да. Содзин. Содзин. Фух, а то я бы уже подумал, что это Мила. Кажется, я опять победил Року. Ты смеешься? Это корни деревьев победили. Отличный бой, Созин. Вы дружили с лордом огня Созином? Тогда он был еще только принцем Созином и моим самым лучшим другом. Ой, какая-то грустная будет история, я уже чувствую. Эй, скажи ей что-нибудь. Любить тяжело, когда ты молод. Уж мне ли не знать. Не волнуйся, потом будет легче. А теперь пойдем заглянем на одну вечеринку. Вообще, отношения Року, они будут как-то тоже нам показываться? Ну, это же отдельно интересно. Женщиной? Да, ну вот он же влюбился в эту девушку, она идет такая тоже хо-хо. И как там интересно это все. Обычно, насколько я понимаю, аватары, у них нету монархической наследственности. То есть ты рождаешься... Да, то есть не твои дети, Да. конечно же. Это и невозможно, потому что ты в народе своем рождаешься, и как следствие в другом народе рождаешься. То есть твои потомки ничего не... Есть ли там вообще потомки? Или твоя вообще... Ну, то есть как там вообще вопрос с семьями стоит? Это табуированная тема, потому что... Для аватаров? Да. Мне кажется, нет. Вот, и мне тоже так кажется. Ну, просто вот это... Просто, возможно, у них не получается построить отношения из-за того, что на них очень Из-за много работы. ответственности. Из-за Да, работы. да. Ну, можно. Ну, можно. Стойте, а кто ее устраивал? Мы с Созином все делали вместе. Даже отмечали дни рождения. Что-то случилось с моим отцом? Нет, принц Созин, мы здесь не из-за вас. Мы пришли потому, что настало время объявить нового аватара. Почтем за честь служить вам. Аватар Року. Ого! Как они это понимают? Нам очень мало показали механику отбора. Ну, там что-то где-то свитки загораются. Нам показали, как выбрали аватара, но я уже забыл. Это было в первом сезоне, всего на одну серию, там то ли 13-я, то ли какая-то там была серия. Как они должны почувствовать, они должны понять, как это Нет, работает. есть какая-то группа в каждом народе, определяющая аватара. Не знаю, так это Выборы. Не, ну это же должно они быть по как-то каким-то что-то, критериям. какие-то мудрецы. Просто знаешь, в чем дело? Это для самого аватара вообще новость. Да. Потому что... То есть до этого он просто маг своего народа. Да, маг своей стихии. И как бы за все 16 лет он вообще себе никак не проявляет. С другими стихиями он их начинает начинает обучаться с 16 лет. Да. Что как бы странно. Такое ощущение, что ты выбранный. Ну, выбранный так и есть. Ну, выбранный изначально с рождения, но... Но они не знают. Они не знают. Ну, слушай, про Аватара же про Анга они же узнали раньше, лет, 10 ему было, когда они узнали, что он Аватар. Что если вообще каждый может быть аватаром, но из-за того, что тебя выбирают, ты вынужден учиться всем остальным видам магии. Хотя... Ты хочешь сказать, что любой маг может научиться 4 стихиям? Да нет, бред. Думаю, нет. Но почему нет? Не Это же знаю. очень... то есть, вообще ты работаешь на уровне энергии с элементалями. Слушай, кто-нибудь бы догадался бы об этом, и уже было бы куча магов-аватаров. А что если блок в голове у тебя? Вот тебе нельзя быть магом воды, будучи... Хорошо, а вот Тоф развила в себе магию металла. Она могла бы также развить и другую магию, если бы у нее... Магией металла никто не обладал до нее. Нам, по крайней мере, не показывали. Нам показали дядюшку Айра, который учился у народа воды и у народа земли. Но он... Ну, это практики, а не сама магия. Это просто как дыхательная какая-то. Ну, я не понял. знаю. Короче, просто мотивы какие-то уловил. Да.
Ну ладно, вы меня поправите, если что. Очень скоро наступил день, когда мой друг Року должен был покинуть нацию огня и следовать своей новой судьбе аватара. Он должен был объехать весь мир, чтобы обучиться искусству всех стихий. Эй, почему ты еще не собрал вещи, о всемогущий аватар? Давай, покажи мне магию всех 4 элементов. Я уже начал паковаться, но потом мудрецы огня сказали, что мирские вещи мне больше не понадобятся. Ого. Все произошло так быстро. Теперь все станет по-другому. Блин, у него ж девушка там Да, осталась, да. друг. Представляешь, насколько это... Стрёмно быть аватаром. Стрёмно быть аватаром, когда тебе это в лобешник сразу говорят внезапно. Вообще, я не вижу там никаких привилегий, это огромная ответственность Там и шанс нет умереть каждый привилегий, день. только, сила. Нафиг она нужна? Ну, вот Это серьезно. столько ответственности. Тебе приходят и говорят, ты аватар, ты теперь будешь сидеть и угорать по каждому народу. И, да, еще кое-что, на тебя ответственность всей планеты, да, вот маленькая это. Если ты не справишься, умрешь, тогда погибнут еще большое количество людей. Теперь иди учись всю свою жизнь. И да, это и стрёмно. большая проблема, да, твою семью могут убить, и нет, это, пожалуй, все, этого достаточно, чтобы ты взгрустнул. Вот. Надеюсь, хотя бы это тебе разрешат взять. Но не это хочу же себе твое такую наследство. Оно должно быть у наследного принца. Я хочу, чтобы ты носил это. Я себе такую штуку вот куплю. почему у него такая штука аватара Рока. Есть маленькие такие штучки, как ты считаешь? Наверное, Такая вот есть. фигня. Так, все, я сегодня же займусь шерстить Алиэкспресс, я найду эту херню. А что, в мире духов нет туалетов? К величайшему сожалению, их там нет. Эй, мы уже почти у Южного храма воздуха. Это была первая остановка моих У него аватарских до сих пор на странствий. голове эта В штука. этом Так, подожди, что сейчас произошло? Он сидел верхом на... Они подумали, что он в туалет сел. Типа да. месте меня тренировали мастера магии воздуха. И еще здесь я познакомился с твоим старым другом Монком Ятсо. Не может быть. Блин, так обидно за людей. Эй, Ятсо, хочешь увидеть новый трюк? Смотри сюда. Это же воздушный серфинг. Как же я сам до этого не догадался. Это невероятно. Неужели ты дружил с Монки Гиатсо, прямо как я? Иногда дружба настолько сильная, что она может сохраняться и в следующей жизни. Прикольно. После долгих лет... О, офигеть. Это его учитель, вот этот добрый. Да, я имею в виду, что он дружил с аватаром Року, а потом с аватаром Ангом. Но он такой, дружба настолько сильная, что она продолжается даже после, типа, жизни. Ну, он общался, типа... Да, прикольно. Ведь это тот же дух. Это тот же, ну, получается, тот же человек, просто тот же, ну да, дух в другом человеке. Ну, как бы Получается, он личность немножко дружил с другая, да, он, ним, получается, он блин, дружил как с это ним тоже. мило. Но при этом, когда они... Дух один и тот же... слушай, дух, возможно, один и тот же, но личности разные. Потому что дух, возможно, не связан с твоей памятью, равно. но твоя память — это каждое твое воплощение Все телесное. равно классно. Да, это очень мило. тренировки магии воздуха я поехал к северным племенам воды. Магия воды давалась мне особенно трудно. Ну да, потому что противоположная стихия Да, тебе да, очень да, тяжело да, дается. да. Ну, Ангу у нас, кажется, давалась очень тяжело магия земли, когда Тофу не могла стоять научить. Ну да, да. Мне кажется, это так с каждым аватаром. Да. Но со временем я освоил и ее.
Потом я Класс. поехал в королевство земли. И занялся качалкой. Мой учитель магии земли Сад был бескомпромиссным, упрямым и грубым. Но он стал мне хорошим другом. Классно. Как высокомерно. Он еще сделал себе подиум. На этом подиуме сделал себе стульчик, и вот сверху уже подает чай. Насколько надо унизить. Это был очень тяжелый труд, но результат того стоил. Сколько лет он тренировался? Ну, посмотри, ему лет Он уже... уже зрелый. Он уже такой зрелый, как мужчина. будто лет 10 прошло. Ну да, так мне кажется, Реально, так и вот прошло. смотришь на Року и понимаешь, насколько бедному Ангу досталось. Ему за 6 месяцев интенсивный курс Аватара. суперинтенсивный курс. Ужасно. Лет 10 прошло. Вот смотришь на человека. Прошло 12 долгих лет до того, 12, да, лет. 12. как я вновь встретился с моим другом. Когда Року вернулся, он стал действительно всемогущим аватаром. Во мне тоже много изменилось. Созин? Или мне лучше сказать лорд огня? Вообще-то подчиненные кланяются, когда приветствуют меня. Но ты исключение. Несмотря на годы разлуки, он все еще был мне лучшим другом. А через несколько месяцев другом жениха. О, он женился, Року, Аватар? Это что, та девушка, которая не обращала на тебя внимания? Тамин. Я был очень настойчив. Да ладно! О, сейчас будет какое-то стекло. Да, будет. Но она очень миленькая. А настоящая любовь пробивает любые стены. Ну и, конечно, то, что я был аватаром, немного повысило мои шансы. В дни празднования свадьбы будущее казалось нам светлым и радостным. Но у меня были свои представления о светлом будущем. Прошу прощения. Могу ли я одолжить его ненадолго? Это, конечно, не по обычаям, но ладно. Ой, да мне только сейчас дошло, что свитки читает Садзина, Зука. Сабзиру. Да. Хотя это вообще с другой стихии немножечко. А Року рассказывает со своей историей. То есть они... Да. Да, до меня только сейчас дошло. Но я понимаю... Я вначале об этом сказала. Да. Но я подумал, что это будет одна и та же история из похожих источников, а это с разных сторон Сразу, рассказывает. конечно. Ну, бывает у меня, тупиночка попал, словил тупиночку. Что ты задумал? Созвучно с Руби. Я очень много думал о сегодняшнем положении мира. Созин, сегодня моя свадьба. Съешь конфетку, потанцуй с кем-нибудь. Расслабься. Я знаю, но просто выслушай меня. Я с детства знал, что мне суждено стать лордом огня. И хотя мы этого и не знали, тебе было суждено стать аватаром. Это невероятный подарок судьбы, что мы с тобой лучшие друзья, согласен? Вместе мы могли бы свернуть горы. Да, могли бы. Наша нация сейчас наслаждается беспрецедентным покоем и богатством. Наш народ счастлив. И все у нас идет как нельзя лучше. Что-то я не понимаю, куда ты клонишь. Я тут... Да, я тоже думал, Если что... все хорошо. Я в своей гипотезе, помните, раньше Да, задавался что у них вопросом, всё плохо было. неужели, ну там правда, возможно, магия огня, в быту сложно ее применить, и возможно, раньше они были бедным народом. Ничего подобного, посмотри, у них всё Очень классно. неплохо жили люди, то есть это война, основанная на амбициях. Ничего удивительного, меня это абсолютно не Да. удивляет. Я с этим сталкиваюсь и в современности, но я думал, что это будет как с фашистской Германией, то есть... Нет, здесь скорее просто территориальные амбиции. Или его личные. Ну, его личные территориальные амбиции. Мы должны разделить наше богатство с остальным миром. В наших руках самая процветающая империя за всю историю. Пришло время расширить ее. Нет, 4 нации должны жить в мире. Гармонии. Року, ты даже еще не начал обдумывать возможности. Нет никаких возможностей. И я больше ничего не хочу слышать об этом. Это был первый настоящий экзамен для аватара. К сожалению, только через много лет я узнал, что Созин продолжал думать об этом
несмотря на мое предупреждение. Ты, кстати, заметила, что нам ни одного живого дракона не показали? Их нет, наверное, больше. Почему? Нет никакого... Бизонов же нет. без- ну бизонов уничтожили. Там был геноцид, и всех Да, поубивали, почему и драконов людей. нет? Кроты есть. Не помню, кто у народа воды. Рыба какая-то. Вот эти рыбки. Нет, это духи. это духи. Они не владеют. Блин, я не знаю. Что за животное? Нам не показывали, наверное. Ну вот ни одного дракона точно я не видел живого. Только дракона Року. Я видел колонии, Созер. Как ты посмел оккупировать территорию Королевства Земли? Как смеешь ты, гражданин нации огня, обращаться к своему лорду без должного уважения? Твоя преданность прежде всего адресована нашей нации, а если это не так, то тогда ты предатель. Не делай этого, Созер. Не бросай мне вызов. Все это плохо закончится. Все кончено. Но он же легко это просто впитает. Ни хрена себе. Я пощажу тебя, Созер. Я отпускаю тебя во имя нашей прежней дружбы. Но я предупреждаю, хотя бы один шаг за край линии будет означать твою неизбежную смерть. Ничего себе. Видишь, этот аватар не такой, как Канг. Типа не Он пацифист, жесткий. Да, он такой, убью нахрен. Ну, шанс дал. 1 сантиметр и все. Но помнишь, он специально ждал кометы, это был его план, то есть сейчас он отступится Да, и не будет да, дальше собирать войска в наступление. И, видимо, Дождется смерти дождется не смерти, скорее, Року. Он дождется, когда его армия будет настолько сильна, что даже аватар не сможет противостоять магии огня, потому что с помощью кометы можно будет пересилить. Сейчас нет, мне кажется, ни одно здесь, ни один маг, даже если они все вместе соберутся, не смогут выступить против Року. Ну да. Какая интересная серия. Мы с Созином не виделись и не разговаривали 24 года после этой ссоры. Вот, и все это время он сидел... копил. Да, он сидел, ждал, искал информацию, как добыть сил. Большую часть своей жизни я провел здесь, в своем доме. Старенький. Видишь, он всю жизнь с женой прожил. Да, я тоже заметил, Всё что она не нормально, умерла, что всё все неплохо. нормально, Может, всё у него и хорошо, дети даже были. Может быть. Может, аватар бесплоден. Слушай, ну это хорошо, это для Да, нас это- позитивный прецедент. Идем скорее. Но детей у него нет. Хотя, может быть, дети уже... Ну, видишь, ушли. сколько людей бегут. Может, его дети. Не-не-не, он же живет в поселении. Остров Року находился за сотни километров от меня, но я чувствовал, как он дрожал, и видел черные искры и дым. Такой катастрофы еще никогда не было. Это вулкан? Слушай, А из-за чего? Это как будто не он сделал. Это как будто природное какое-то явление. ну, этим природным явлением можно воспользоваться для того, чтобы подпитать свою силу. Они используют магию... Да это и понятно. Я имею в виду, что это не он сделал, да? Не Содзин.
Но он может этим воспользоваться, потому что я думал, что это из-за кометы. Должна же быть драка комета какая-то. сейчас должна быть. Потому что комета и упала. Это вулкан. Прикольно. Ребята тоже так делали, Да. помнишь? Это, кстати, была идея чья? Сока. Сока или Анга была эта идея? Потому что если это была идея Анга, то мы еще одно доказательство находим может того, быть. Я что почему-то между... думала, что Сока, ну может и Анга. Анга, наверное. Да? Не помню. Напомните. Это же невероятно, Року! Ты же сражаешься с вулканом, и ты побеждаешь! К сожалению, я так и не победил, Анг. Сила природы гораздо сильнее человека. О, жесть. Он так и погиб, наверное. Сражаться со стихией было очень тяжело, и я сражался, пока мог дышать. Но ядовитые газы вулкана были сильнее меня. Все в порядке, Фрэнк. Улетай отсюда! Я в порядке! Жесть, какой он мощный. Нужна помощь, старый друг. Сосин? Нельзя терять ни минуты. Блин, сейчас будет какая-то жесть. А как Созин вам? Перенаправляет. Не дыши ядовитыми газами! Ну, убьет его сейчас. Слишком поздно. Прошу. А, ни хрена себе. Без тебя все мои планы смогут осуществиться. У меня свое видение будущего, Року. А зачем он пришел помогать тогда? Как тупо. Нет, не тупо. Смотри, Року почему не ушел оттуда? Потому что там огромный город, там поселение у подножия вулкана. И он, получается, не все успели убежать, мобилизоваться. Кто-то вот на лодках уплыл, там буквально 5-6 лодок Нет, нам зачем показали. Созин пришел помогать? Если... Созин пришел не помогать. Вот даже если Созин и пришел помогать, то он же все-таки за свой народ. То есть он помог. Как я это понял. Ну нет, мне Защитить кажется, он город просто... и убить, Мне кажется, он просто Року. пришел помогать Року. И в итоге его кинул. Ну ладно, Мне кажется, он пришел удостовериться, умрет он или нет. может быть. Но он как-то не особо представил. Вот,
Вот, и в тот же день, вот, родился. видимо, и в тот же день рождается следующий аватар. Да, да. А кто? Ой, это же я, правда? Обдумай наше прошлое, Анг, и ты восстановишь в мире справедливость и гармонию. Року? Року! Со смертью Року и падением Великой Кометы настало идеальное время для перемен в мире. Я знал, что следующий аватар родится в племени воздуха, и я стал уничтожать все народы воздуха. Но каким-то образом аватар ускользнул от меня, и остаток своей жизни я потратил на бесполезные поиски. Я знал, где-то он от меня прячется, самый страшный кошмар огненной нации, последний маг воздуха. Слушай, это немножко по-другому рисует ситуацию с первого сезона, потому что будь он послушным, хорошеньким мальчиком, Кто? Анг, Ну. В смысле, ты о чем? когда началась война? 100 лет назад. Да, 100 лет назад. Ну вот Року умер, и началась война. При этом... То есть Ангу было где-то типа 9 лет, 10-9 лет, началась война, ему сказали, что ты аватар, он сбежал, эти пришли убивать весь народ. Да, мне просто в года уже интересно, когда это случилось. То есть, как только умер Року, сразу же началась военная кампания, и за 9 лет она дошла до кочевников воздушных. Там началась резня. Может быть, слушай, может быть, не сразу, может быть, он ждал еще, ну, то есть Року умер, и может он Еще ждал какое-то там время 5 подождал. лет до кометы. Это не Мы в тот же год да, было. потому что комета должна была прилететь, Да, мы то не есть знаем, когда прилетела была комета. они начали захватывать, и как раз в этот момент назначили Анга аватаром, потому что, ну, досрочно, потому что началась война. Да. Он сбежал, попал вот в эту, ну, мы Да, знаем. да, защитный купол свой. И тем самым спасся. И причем и в этот любопытно... момент начали уничтожать все народы. Любопытно то, что воздуха. если бы не воля этого случая, ну это тупо. Это же так именно? глупо. Ты убиваешь аватара, но потом он рождается в племени Земли. Нет, он должен родиться в племени воздуха. Нет, смотри. Если ты... Если ты ребенка убиваешь аватара, то как следствие ты должен... как Року-то же погиб, будучи аватаром, правильно? Ну, Он видимо, не погиб в форме аватара, то есть Да, когда он просто, выходит там да, в суперфазу, просто. и там погибает весь дух. Он погибает в форме человека, и дух реинкарнирует следующую. Убивают, допустим, ребенка, Анга убивают ребенком, и он перетекает сразу же в народ Земли, и там уже надо народ Земли вырезать. А может быть, если убить аватара до того, как он, типа, стал им, тоже он исчезнет навсегда? Типа ребенком. Да, но ребенок не может прям войти в эту фазу. Не, ну может просто не то, что войти в фазу, может просто если он ребенок и он еще не аватар, если ты его убьешь, он тоже не возродится. Нет, потому что нам сразу же показали, как только умер Року, сразу же Да, но родился... если вот в аватар убить в этом маленьком состоянии, может он тоже не переродится. Я думаю, нет. Я думаю, никакой разницы нет, умрешь ты молодым или старым, потому что твой дух кочующий. Ну, не А знаю. какая ему разница? Тогда этот Сабзиру, блин, тупой. Но он не тупой, потому что он понимал, что уже проходит Хорошо, много лет. тогда, получается, надо следующий там народ воды, всю воду. Вообще странно, почему они искали вот эту историю, потому что, возможно, Содзин, да, он должен был догадаться, ну, по крайней мере, должна была быть гипотеза, что, скорее всего, Року вошел в там свой суперсильный формат, и в нем и погиб, защищая людей от вулкана. И как если ты погибаешь в этом состоянии, то аватары больше никогда не появятся. Ну, может, он не знал это знание. Да, он не знал, ну, типа, нету 100 лет, и все равно эта охота продолжается. Просто, чтобы проверить. Короче, интересно. Но это же не конец. Где же все остальное? Сейчас должен появиться персонаж. А вот здесь. Нет? Ладно. Ты послал это. И не ври мне. Я нашел эту тайную историю, которую лучше переименовать в историю, которую и так все знают.
В записке говорилось, что мне нужно узнать о смерти моего прадедушки, но в конце он был еще жив. Нет, он был мертв. Что это ты такое говоришь? У тебя ведь был не один прадедушка, принц Зука. Созин был дедушкой твоего отца, а дедушкой твоей матери был аватар Року. Зачем? Охренеть! Аватар Року, его прадед. Сейчас! Я ненавижу семейные цепочки, я их не понимаю. Охренеть! Так. Дед. Они были братьями? Да. Подожди, нет. Да, ведь они же росли в одном дворце, логично, они были братьями. Дедушка твоей матери. А, нет. Дедушка. Не, херню несу. Дедушка твоей матери был. Року. Все-таки у него были дети. Дедушка твоей. Так, это сложно. Смотри, ясно? он Даже если же... вы все поняли. Слушай, Аза или как его? Вот отец. Да. Отец Зука, он же на ком-то женился, правильно? Да. На этой матери его. А дедушка его матери Року, то есть Року дал потомство. Да. И это была девочка. И это была ну нет, это была, может быть, мальчик, Может а быть, у мальчика, а у мальчика девочка. И вот потом еще и они эта девочка и вышла эта девочка замуж вышла за... замуж, родила мать. Нет, родила Зука. А, прадед, а не прапрадед. Да, прадед. Ну они обязательно должны быть братьями. Не, они не должны быть братьями. Они не обязательно это я должны быть фигню братьями, сказала. просто, значит, все-таки мы думали, кто останется в живых, будут ли у них дети, то есть получается, У них да, были дети. у них были дети. Да. Ты мне это говоришь? Потому что если ты поймешь вражду между своими прадедушками, то ты поймешь свою вражду с самим собой. Добро и зло всегда будут сражаться внутри тебя, Зуко. Это твоя природа, твое наследство. Но есть и прикольно. светлая сторона. То, что произошло поколение назад, может быть разрешено тобой. Из-за своего происхождения только ты один можешь искупить грехи своей семьи и всей нации огня. Борьба добра и зла в тебе с рождения. Но в тебе есть та сила, которой ты сможешь восстановить мир на земле. Это королевское наследие. Его должен носить коронованный принц. Это от Року то, что осталось. После... Он опять ему намекает, что на какую сторону ты должен стать. Ну, понятно. Этой шляпкой. Я не знаю, как это. Блин, ну это так... Какая-то серия это разнос. так глубоко. Супер глубоко. То есть Зука потомок Аватара. Да, Охренеть. потомок Аватара. Как Ну, одна его, по одной линии, да. Ну он да, потомок какая Аватара. разница? В нем течет кровь Аватара. Всего через что прошли Року и Созин, даже после того, как Року пощадил его, Созин вот так просто предал Року? По-моему, предательство в крови у этих людей. Нет, это не так. Я думаю, что Року не из-за этого показал мне все это. Ну а зачем же тогда? Року был из народа огня, точно так же, как и Созин, верно? Эта история доказывает, что в каждом может быть великое добро или великое зло. Поэтому Классно. каждый лорд огня или же кто-то из народа огня достоин того, чтобы ему дали шанс. А еще я многое понял о дружбе. Ты правда думаешь, что дружба может длиться дольше, чем одна жизнь? Да, я так думаю. Вообще-то ни одному ученому не удалось доказать это. О, просто возьми мою руку. Милашки. Не, классно. Они пришли, видишь, они пришли к Это одинаковым одна из выводам. лучших серий третьего сезона пока что. Да. Ну, то есть у меня есть любимчики из второго, из первого, но это прям претендент. Потому что до этого нам показывали интересные серии, я ничего не говорю. Прям супер глубокая тема. Блин, круто. Меня больше поражает то, что Зука потомок Аватара. Почему-то. Я такая, вау, у них больше общего с Ангом.
Да, чем кажется. да, потому что Ну, это... понятно, что это, ну, как бы просто Року человек. Следовательно, если он... Ведь, понимаешь, в чем сложность? То, что это дух с плотью. Плоть передает дальше геном дальше, Да. и получается, что он и Аватар по Нет. факту одна семья. Нет, Они нет. братья. Нет, Да, ну да, не, да, не. братья по духу. Ну смотри. Нет, так он же не дух передает свой, а Да. генофонд, гены. Ну и чуть-чуть духа перед... Я не знаю, слушай, Не, ну не, реально не. интересно же, да, Не. интересно. Ну да, Что они в каком-то да, смысле но- родня. Нет, они не родня. Говорят, что у них есть много общего, я имела в виду, что, ну, как бы связь с Аватаром. Но не родня они никакая. Ну, духовная родня, но похоже. Да нет, Нет? блин, духовно Аватар, как сказать? Да, но... Анг владеет духом Аватара, Но если- а Зука владеет генами Року. Все. Ладно, хорошо, смотри. Аватар родил ребенка, и Анг родил ребенка. Если они как-то пересеклись, они будут родственниками? Аватар и Анг? Аватар Року. У Рока потомство и у Анга потомство. Если они пересеклись, они семья? Нет. Нет, да? Разные гены абсолютно. Ну, духовная семья. Нет. Ну, ты поняла, ну для меня Я это... поняла, но я считаю, что это Что не нет, так. да? Ну Нет. ладно, хорошо. Все, хватит размышлений на сегодня. До свидания. Пока. Пока.